Всем привет! С вами Мэри Грин и кулинарное шоу Mellow Taste. Сегодня мы отправимся в Грузию, но не физически, как бы не хотелось в такую погоду солнышка и тепла. Мы окунемся в культуру Грузии, ее атмосферу и ароматы благодаря кулинарии. Когда я путешествовала по Грузии, обиднее всего было, что национальное блюдо попробовать так и не удалось. Хачапури-то с сыром. Точнее, хачапури уже переводится как лепешка с сыром, поэтому говорить хачапури с сыром – это как масло масляное. Оказалось, что приготовить хачапури дома своими руками довольно просто, с точно таким же сыром, как мы делали самостоятельно. Вернее, можно сделать и лобиани, и довольствоваться только ими. Но зачем, когда у вас есть мы, чтобы показать какой угодно рецепт? Поэтому сегодня мы приготовим и хачапури, и лобиани. Вот да, всегда хотела спросить, что вам интересно еще? Напишите в комментариях, какие блюда вы хотели бы увидеть в нашем исполнении. И у нас будет еще один повод, чтобы порадовать вас вашими любимыми рецептами. А сейчас Аба Давидсот, а точнее поехали! После выпуска с рецептом веганского сыра у вас наверняка в холодильнике осталось пару килограмм. А если нет, то переходите по подсказке, где мы от А до Я рассказываем, как приготовить веганский сыр без сои и орехов. Вы уже предчувствуете, что хачапури будет много? Для замешивания теста мы возьмем емкость и сперва выльем сюда 1 стакан растительного молока. Оно может быть миндальным, рисовым, соевым, домашним или магазинным, какое вам больше нравится. 1/2 чайной ложки соли. И 1 чайная ложка соды, гашеная лимонным соком или уксусом. Просеиваем муку, чтобы тесто получалось воздушным. Отлично, можно замешивать тесто. Тесто подойдет как для лобиани, так и для хачапури, что является большим бонусом для нас. 1 рулетик теста на всех, пожалуйста. Мы не в ресторане. Придется делать самим. Теперь можно воспользоваться помощью лопатки и начать перемешивать муку с молоком. Добавим еще немного муки. Как вы помните, мы наслаждаемся этим процессом до тех пор, пока тесто не перестанет липнуть к рукам. Рецепт теста для хачапури элементарный, для его создания не требуется никаких специальных навыков. Тесто уже стало достаточно густым, чтобы продолжить замешивать его руками. Для этого просеем муку на поверхность. Выкладываем тесто. Оп. И продолжаем замешивание до того состояния, когда оно перестанет прилипать к рукам. Самое время отправить тесто в холодильник. Для этого раскатываем пласт любой формы, не обязательно ровный круг, и скатываем в рулет. Оборачиваем пищевой пленкой, чтобы тесто не обветрилось, и отправляем в холодильник на 1 или 2 часа. Не будем терять время. Кто-то отдыхает на холоде, а кто-то работает в поте лица для приготовления начинки. В хачапури мы будем использовать веганский сыр и картофельное пюре, поэтому заранее поставьте вариться картошку. А в лобиани красную фасоль, которую также нужно заранее замочить на ночь и поставить вариться. Потому что это все происходит не так быстро, и лучше сразу хорошо подготовиться для формирования лепешек. По готовности из картофеля делаем пюре с добавлением пажитника. В Индии наименуется как листья метхи, а в Европе известно как фенугрик, в переводе греческое сено. Об этом чуде природе и как его использовать вы узнаете прямо сейчас в нашей рубрике «Симфония специй». Мети имеют резкий вкус и характерный запах, что означает, что они должны использоваться внимательно. Листья пажитника – один из наилучших даров природы для нас. Они могут вылечить некоторые заболевания, как небольшие, так и достаточно серьезные. Авитаминоз, анемия, лихорадка, изжога, проблемы с сердцем. Для витаминизирования кожи и выравнивания цвета лица можно приготовить маску. Добавляем в блендер семена и листья пажитника по 2 столовые ложки и 1 столовую ложку воды.
Взбиваем до однородной консистенции. Еще один смешной, но тоже интересный факт – это то, что листья пажитника используют для увеличения размера груди путем ежедневного потребления в пищу. Но не увлекайтесь! Добавляем пажитник в картофель. Кому сколько надо. Ну, там для выразительного вкуса, аромата. Миндальное молоко. Кокосовое масло. Посолим наш картофель. И разминаем толкушкой до консистенции пюре. Уже даже выглядит вкусно, только не забывайте поперчить. Попробуем. А вот сейчас идеально. Для хачапури картофельное пюре уже готово. Осталось только натереть сыр. Сделаем это прямо сейчас. Лобиани, а начинка красная фасоль. Чем мягче она будет, тем вкуснее. Соответственно, нужно варить подольше. По такому же принципу будем разминать толкушкой. Но чтобы не было газиков, фасоль требует специй. Национальная грузинская приправа хмели-сунели отправляется в кастрюлю. Следом за ней смесь из 5 перцев. И соль. Легким движением руки берем толкушку и начинаем разминать фасоль. Вы наверняка заметили, что вот здесь на стеночке у нас висит острый красный перец. Грузинское блюдо тоже должно быть острым и насыщенным по вкусу, поэтому сейчас мы его туда добавим. Берегите глаза, поэтому одеваем перчатки. Хищник выходит на охоту. Так, вот он, маленький острый друг. Нарезайте меленько-меленько, а то кому-нибудь из ваших друзей повезет, когда попадется крупный кусочек. И высыпаем в кастрюлю. Хорошенько перетираем. Ох, чувствую, жарко будет. Вторая начинка готова. Подоспел час, когда тесто из холодильника должно оказаться на нашем кухонном столе. Да. Сковорода, сыр, фасоль, пюре, тесто, скалка. Все готово. Сейчас забомбим гору хачапури и лобиани. Выбираем тесто из пищевой пленки. Для начала посыпем здесь поверхность мукой, чтобы тесто не приклеилось. И разрезаем рулетик на 8 частей. Это значит, что на выходе мы получим 8 лепешек. Берем дольку теста и формируем шарик. Приминаем шарик и раскатываем. В середину выкладываем начинку, та, которая вам больше нравится. Мы будем начинать с сырной. Поэтому сначала выкладываем картофель, картофельное пюре. Затем 2 вида сыра.
Слепляем лепешку в середине. Аккуратно, таким образом, чтобы ничего не вывалилось. Приминаем сердцевину и аккуратно еще раз раскатываем, так, чтобы середина не расклеивалась. Если расклеивается, помогайте обратно ее скрепить. Формируем ровный хачапури. Откладываем в сторонку, чтобы разогреть масло на сковороде и подготовить лепешку для жарки. Масло уже плавится на сковородке, а значит, пришло время поджарить первый хачапури. В результате должно подрумяниться с двух сторон. Переворачиваем. Пока жарится первый хачапури, продолжаем лепить, чтобы успела выстроиться очередь. Лобиани, хачапури, чаек, вилка, нож. Я готова к трапезе. Сейчас попробуем. О, еще тепленький. Как вкусно, нежно, ароматно, отличное сытное блюдо, словно на секундочку очутилась в Грузии. Спасибо, что посмотрели это видео. Готовьте по нашим рецептам, получайте удовольствие от еды и чаще улыбайтесь. А если вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь. Увидимся в следующую среду. Пока-пока!